Я закрываю от страха глаза. Я не хочу смотреть правде в лицо. Эти факты зано взят по линиям старых рубцов. Если я не признаюсь себе в том, что от важных решений иду в обход, что ужасно завидую кому-то, то не смогу налегке вперед. Если я не признаю предел своих струн, границу мною найденных слов, то на землю свою никогда не сойду с красивых, воображаемых облаков. Я хочу полюбить свой страх, несостоятельность, стыд. Уметь сказать себе «да, это так» в тот момент, когда очень болит, когда в горле комок давит в груди и печалью насквозь промок. Важно знать, что ты не один, ты есть у себя и защитишь от тревог. Если с духом я соберусь, приму свою тень, что мною закована, то вместо страха наступит грусть и откроются двери для нового.